Я бегемот. Я прилетел на воздушном шаре прямо из Африки к тебе. А это кто? Давай посмотрим, что шарики привезли тебе. Кто там? Тигр. Тигр. Тигр где живет, знаешь? Да. Тигр живет в Африке. Здесь, наверное, целая корзина африканских животных. Что там у тебя еще? Открывай. Кто из Африки к нам прилетел на воздушном шаре? Кто это к нам прилетел? Лев! Кто тут из Африки к нам прилетел? Крокодил. Крокодил к нам прилетел из Африки. Да. Крокодил. Сюрприз. Давай открываем следующий. Да. А это что за африканское животное спряталось в этом яйце? Это зебра! Себе. Какая классная зебра! Следующий какой? Какой следующий? Желтый. Открываем! Да. Кто там спрятался в яйце? Прямо из Африки к нам прилетел. Кто это? Шел. Это слон. Умничка. Следующий какой? Кто следующий спрятался в яйце? Кто это из Африки к нам прилетел? Это же жираф. Это жираф такой красивый. Высоко. Высокий он, да. Высокий жираф. Умничка. А кто еще к нам прилетел из Африки? Следующий какой? Следующий какой? 1, 2. Сразу два откроем? 1, 2. Два. Откроем сразу два? Да. Давай. Так, здесь у нас обезьянка. А тут кто у нас? Да это же верблюд. Кто там следующий у нас? Оранжевый. Открывай. Это бегемот. Да? Следующий. Следующее, последнее яйцо из Африки. Кто это? Желтый. Кто прилетел из Африки в последнем яйце? О, это же змея. Как змея делает? Да, умничка. Спасибо, шарики, что привезли нам животных из самой Африки, да? Улетели, да? Улетела корзинка? Больше нету. Больше нету. Где все животные? Привет! Сиди. Заходи. Сиди. Привет, Егор! Я бегемот. Я прилетел на воздушном шаре прямо из Африки к тебе. А это кто? Егор, привет! Я обезьянка. Я прямо из Африки. Привет, я зайчик. Я живу в лесу. Привет, я олень. Я тоже живу в лесу. Привет, а я тигр. Я живу в Африке. Я серый волк. Я живу в лесу. А я енот. Я тоже живу в лесу.
Я слоник. Здравствуйте. Я живу в Африке. Я верблюд. Привет, Егор. Привет. Я живу в Африке. А я кабан Клыкан. Я живу в лесу. А я лев. Я живу в Африке. Привет, Егор. Привет, ребята. Привет. Я лисичка-сестричка, живу в лесу. Привет, Егор. Привет, ребята. Я ежик, живу в лесу. Привет, Егор. Привет, ребята. Я медведь. Я живу в лесу. Высоко. Высокий жираф. Высокий, да. Привет, Егор. Привет. Привет, Егор. Я жираф, живу в Африке. А это кто? Привет, я курочка. Я домашнее животное. Привет, я овечка. Я живу дома с людьми. Привет, я лошадка. Я живу с людьми. Я домашнее животное. Хрю-хрю-хрю. Привет, Егор. Хрю-хрю-хрю. Привет, ребята. Я свинка. Я живу с людьми. Я домашнее животное. У меня есть отдельный сарайчик. Привет, Егор. Привет. Привет, ребята. Я киса. Я живу с людьми. Я домашнее животное. Привет, ребята. Привет, Егор. Я крокодил. Я прилетел на воздушном шаре к тебе прямо из Африки. Привет, ребята. Привет, Егор. Я кролик. Я домашнее животное. Я живу в клетках у людей. Гав. Гав. Гав-гав. Привет, ребята. Привет. Привет, Егор. Привет. Я собачка. Я живу с людьми. Я домашнее животное. Привет. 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 Я зебра. Я прилетела на воздушном шаре со своими друзьями из Африки. Ты-ка у тебя такой красивый. С орешком. Привет, привет. Я белочка. Я живу в лесу на дереве. Кря-кря-кря. Кря-кря-кря. Кря-кря-кря-кря-кря-кря-кря. Кря-кря-кря-кря-кря-кря. Я уточка. Кря-кря-кря. Я живу с людьми. Я домашнее животное. Привет. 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 Бе-бе-бе. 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 Привет, Егор. Привет, ребята. Я козел. Я домашнее животное. Привет, ребята. Привет, Егор. Я бобер. Я живу в лесу, на речках. Пшшш. Привет, Егор. Привет, ребята. Я змея. Я из Африки прилетела на воздушном шаре. Голова. Му. Му. Голова. Привет, Егор. Голова. Да. Это Ларис. Ты идешь спать? Да. Спокойной ночи. Мама мути. Приятных снов. Good night. Good night. Ложись. Ты спишь уже? Ларис, голова. С тобой лечь спадки? Да. Ложимся. Я вот тут. Вот тут с друзьями, да? Хорошо. Пока-пока, грузовик. Спасибо, что привез нам столько много разных животных, да?